чай, пойду дальше. Только выключил, сразу перестало кипеть. Теперь у меня есть кипяченая вода, можно сказать, чай. Хочу найти место, где остановиться. Маленечко пожечь костер. Сегодня я выкопаю ямку и буду жечь костер в этой ямке. Я уже делал так. Получается так, как будто и костра не было. И даже углей, все они, получается, в земле. Но здесь выкопать ямку не так-то просто. Попадают камни. Вроде бы снег выпал немножко. Дожди шли. Земля сухая. Вначале хотел траншеи выкопать. Но посмотрим. Буду делать эксперименты. Ладно, больше копать не буду. Только почистю и все. Этой штучкой, которая называется тайна, я буду разжигать костер. Посмотрим, как она горит. Угу. Все. Она загорелась. А горит так, что даже не видно. Сейчас покажу. Обливать костер — это все бесполезно. Слишком много затрат. Лучше поджечь баночку, а потом укладывать сверху дрова. Всегда думаю, как научиться жечь костры, чтобы их было незаметно, чтобы меньше дымил костер. Есть одна тема интересная. Нельзя жечь костры в парке Таганай. Или еще что-то подобие. Но иногда нужно подогреть руки, просто просушиться. Я не нарушаю закон, но без костра не хочу. Мне интересно. Вот сейчас вот я прошу костер.
Потом это место закопаю и сделаю так, как будто этого костра и не было. Вот она, цель моего сегодняшнего эксперимента. Будет ли он лучше гореть или нет, я не знаю. Как горит хорошо. Вот такой тесак сапера. Я бы сейчас не стал покупать. Деревья рубит, неважно. Устанешь. Но он может копать. Он может немножко пилить. И можно открутить какие-то гайки. Что-то можно открыть. Типа открывашки есть. Он универсальный. Но когда я ударил плашмей, он сломался. Из-за этого я его разобрал. И мне сделали его. Заварили. Просверлили отверстие, наложили пластины. И вот теперь я им пользуюсь дальше. Хотя был такой момент, я хотел выкинуть его. Сказать честно, не люблю старые вещи. И не люблю сломанные вещи. Есть еще одна функция этого тесака. Крепко схватившись, имитировать все приемы ушу. Сеча. Укрепляя руку. И кисть. Или все-таки купить себе шалинскую саблю. Есть еще одно преимущество такого костра. Угли, они больше держатся горячими и красными. Можно что-то запекать. Или на шампурах. Не надо ставить мангал. Но, впрочем, можно подумать. А вот еще одно интересное оружие. Саперская лопата. Жалко швырять, кидать. Но ей можно что-то отрубить, если она заточенная. Она крепкая, она толстая. Ей можно носить удары.
Ее можно размахивать как саблей, точнее как шашкой, как мечом. Наверное, теми же самыми приемами и в рукопашном бою. Она бывает незаменимая, так как заряжается, бесконечно заряжается. Главное не унывать, всегда чему-то стремиться. Получается или нет, не бросать начатое дело. Фотографировать, снимать кино, делиться с прекрасным. Если получается, писать. Главное найти интерес. Когда я жег костер обыкновенный, было больше дров, но угли быстро-быстро остывали. А здесь тепло сохраняется долго. Не хочешь огня, так грейся от углей. Грей пищу, кипяти чай. А когда закопаю все это, на этом месте можно посидеть, погреться. Очень удобно. Сейчас я буду закапывать все это. Сравняю с землей. Сделаю так, как будто здесь и не было никакого костра. Думаю, что все получится. Вот для чего порою, то есть иногда хочется взять с собой саперную лопату. Ну вот, стою я на этом самом костре. Такое чувство, что можно подогреть ноги. И никакого вреда природе. Вот, прохожу по этому месту, где горел мой костер. Дерево, на котором я сидел. О. И место, где я находился.